рятувальний катер янки 6 Зараз буде проведено метод рятування в борту катера. Проводим рятування працівників водолазної служби. На розпочинку увагу на березі знаходиться працівник владно-рятувальної служби, який зараз буде надавати допомогу потерпілому методом проведення штучного дихання. Пострадавшего из воды необходимо проверить открытыми дыхательными пути взять сердечно-легочную реанимацию. То есть сердечно-легочная реанимация проводится лучше всего, если она будет проводиться двумя людьми. То есть один будет делать искусственную вентиляцию, другой будет делать искусственный массаж сердца. То есть на середину груди накладываются руки и энергично с помощью прямых рук мы делаем 30 энергичных нажатий, после этого делаем два искусственных вдоха пострадавшему. И так делается до прибытия скорой медицинской помощи.

Пожежно-рятувальної частини продемонструє, як можна рятувати потерпілого з води, можна так би мовити, з берега. Good. надо открывать по подавшему лучше взять, чтобы взять его вот правой рукой под его правую руку и поставить корпус под него и вот таким образом вместе с ним выбираться на берег или до того места где можно встать В данном случае это не Человек лежит боком на воде, плывет стилем, как он называется в плавании, брас на боку. Основной стиль прикладного плавания, хоть спасательного, хоть с оружием. И вместе с пострадавшим выплывает в безопасное расстояние. Фокрировать немножко поглубже, чтобы было больше похоже на правду. Да? В данный момент момент На відстані 70 метрів. Це 70 метрів від берега. Побачите, умовний зручок, у буде умовний потерпіл. Правило вважається виконаною, коли рятувальний круг впав біля потерпілого не більше 2 метрів. Каждый тянка, когда человек цепляется за круг, его просто хорошо и в берег. оказание